Ну, вот так у нас. И солнце светит, и снег сыпет, и дождь, как я говорила уже, и снег, и ветер, и звезд ночной полет. Налетела тучка, наделала делов и опять улетела. Всем, кто меня видит, всем, кто меня слышит, всем, кто меня знает, здравия желаю. Здравствуйте, хорошие люди, здравствуйте, подписчики, здравствуйте, гости моего канала. Дорогие гости моего канала, вам никто не запретит подписаться. Сделайте мне приятно, а вам это будет нетрудно. Вы находитесь на канале «Север – это моя судьба». Меня зовут Ирина, я живу в Германии, и я уже больше, чем 1,5 года на пенсии. Но я работаю. Ну вот, мы начинаем. Сегодняшний ролик у нас обо всем и ни о чем. Как-то так. Я хочу сегодня вас поблагодарить за еще 1000 подписчиков. Вернее сказать, я хочу поблагодарить еще 1000 подписчиков, тех, кто подписался в декабре, январе, феврале и марте. Вот столько времени я набирала 1000 подписчиков. За почти 2 года я набрала 50 000. Это если разделить 24 месяца, 2000 в месяц, то декабрь, январь, февраль и март у меня было всего 250 подписчиков в месяц. Маловато, но все равно большое спасибо вам за ваше доверие, спасибо за то, что вы смотрите мой канал. Огромное спасибо тем, кто досматривает мои ролики до конца. У меня бывают спонтанные вопросы и ответы, спонтанно приходит что-то полезное в голову, и я стараюсь этим с вами со всеми поделиться. И я никогда не обращаюсь к вам за помощью. Я никогда не получала, или можно сказать, почти никогда не получала посылки от подписчиков, но в пятницу неожиданно ко мне пришла вот эта коробочка от моей подписчицы, которую зовут... Сейчас заглянем. Не надо заглядывать. Ее зовут Марина Тихонова. Марина Тихонова, большой привет и большое спасибо. Я еще не открывала вашу посылку, потому что у меня не было на это времени. Как не смешно, но это так. Мне хотелось открыть посылку вместе с вами и посмотреть, что там. Это такой же сюрприз для меня, как и для вас. Мы с вами в равных правах. Так, режем. Хорошо запечатала. Все так аккуратненько заклеено. Ну вот, справилась. Открываем. И сразу лежит письмо. Ах ты. Ой, как хорошо. Спасибо, Марина. Марина прислала мне конфеты, мои любимые, кстати, с алкоголем. Я когда ем алкоголь с конфетами, я кашляю. Ой. Она прислала мне замечательный подарок, в котором я уже прочитала в письме. Она прислала мне икону Божьей Матери, Казанскую, которая привезена с острова Крит.
Огромное спасибо. Я даже не знаю, как благодарить. Казанская Божья Матерь. Вот такая на деревянной досточке. Замечательная иконка. Ну, вы все знаете, что у меня есть уголок. И икона пойдет сейчас в мой уголок. Пойдем сейчас с вами вместе и поставим ее на место. А вы знаете, я ошиблась. Вот она, Казанская, у меня стоит. Это Казанская Божья Матерь. Вот, это тоже вот. Нужны другие очки, чтобы прочитать, не вижу. А вот это будет третья икона Божьей Матери у меня. Ой, я. Пало яйцо замечательное. И иконостас маленький. Ну, вот так. Вот это мой святой уголок, который охраняют ангелы. Вот так это выглядит. Распятие. А здесь куча сухоцветов, целая куча цветов. Ну, вот так это все смотрится. И новая икона тоже встала на свое место. Я уже смотрю, что мне надо кое-что подвешивать. Я все-таки одела другие очки и прочитала, что эта икона – это копия с одной очень старинной иконы. Вот здесь только на немецком, на русском ничего нет. Византийская агеография. Вот такая замечательная икона, которая имеет свою силу. Спасибо большое. Теперь она будет у меня. Я ее обязательно повешу на стену, потому что здесь уже мало места. А вот эта икона все блестит, тоже не могу прочитать, даже в очках. Образ Пресвятой Богородицы Иверская, или как-то Иверская Божья Матерь. Иверская, наверное, правильно сказать. Ну вот. Все установили на свои места. И отправляемся в наш уголок. Кроме этой посылки, огромное спасибо, Марина. Я даже мечтать не могла о такой иконе. Кроме этого, на этой неделе я получила 2 письма. Одно от моих друзей, в котором были семена одного сорта. Название этого сорта они сами не знают, но уж очень они его, характеристику ему дали хорошую. Поэтому я попросила, чтобы мне прислали семена. И еще одно письмо мне пришло от Кати Юстель. Она обратилась ко мне тоже, чтобы я поделилась с ней семенами. И она, в свою очередь, прислала мне тоже свои семена. Вот сейчас я приготовила 2 вот такие плошки. Они у меня с землей. Я, когда рассаживала свою рассаду, я вам не показывала, как я это делаю. И вот, 2 плошки с землей. 2 маленькие такие крышечки. И там уже лежат семена. Вот, я беру 3% перекись водорода и наливаю в эти семена. Ой, переборщила немножко, но это не страшно. Они у меня немножко полежат, пару минут. Пока семена лежат в перекиси водорода,
Перекись водорода 3%, неразведенная. Я приклеила название сорта. Теперь сливаю перекись водорода с семян. И высаживаю семена на место. Я взяла всего по 5 семечек, потому что у меня уже настолько много посеяно всякого якова. Так, 5 семечек, укладываем их в землю. Посеяла или только показалось? И еще семечко. Все? Что-то мне показалось, что маловато будет. Все в порядке? Ну, должно быть в порядке. И присыпаем тонким слоем земли. Все это я сейчас хорошенько полью. И второй сорт. А, вот она, семечко. Глядела, не глядела, не доглядела. Так. Липнет. Так, одна готова. Теперь также вторая. Плошка. Сливаем. Возвращаем назад. И высаживаем, высеваем. Тоже 5 семянок. Этот сорт называется Viva Grande. Так. Не бойтесь замачивать в перекиси водорода. Ничего не произойдет. Семена обогатятся кислородом. И вреда не будет. А я. Так. Присыпаем опять земелькой. Небольшим слоем земли. И хорошенько поливаем дождевой, снеговой, той водой, которой вы обычно поливаете. В моем случае вода талая снеговая. Поливаю я как следует первый раз. Вот. Вы все знаете, и я знаю, что я посеяла по 5 штучек. Больше мне просто ставить некуда. Закрутила пищевой пленкой. И семена отправляются у меня на пол, потому что пол подогревается. Извиняюсь за шум. Вот таким образом я посеяла все мои семена. Помидоры, перцы. Перцы у меня только чили, острые, или пепперони. Вот. И отправляем их на пол. На полу у меня стоит еще второй посев послена. Что-то он не хочет произрастать, придется его в землю сеять. Такое тоже бывает. Вот. И хочу показать семена помидор, которые я посеяла в субботу. Также обработала и высеяла, как вы только что видели. Видите, уже первые всходы. Ну вот, таким образом
я посеяла все свои сорта помидор и все сорта острого перца. Этот сорт мне нравится, он удачный. Из помидор у меня взошли все 25 сортов. Некоторые не очень обильно, и это были те семена, которые я выписывала из интернета. Остальные соответствуют действительности. Так что помидоры у меня теперь гектар засеять можно, засадить. Часть уже отвезли, отправили и раздали, но места все равно не хватает. Хоть бери и раздвигай окна. Окна у меня маленькие, а погода не позволяет вынести на улицу. Очень сильный ледяной ветер. Если их носить на улицу и с улицы для помидор, это тоже нехорошо. Для любых растений нехорошо, когда их носят туда и назад. Ну вот, как-то так. У меня не было возможности показать вам высадку и пикировку моей рассады, но она уже распикирована первый раз. А когда буду пикировать второй раз, покажу. Рассадой я довольна. Она еще очень маленькая, но ей и месяца нет. Она посеяна была 4 числа и уже распикирована. Так что я довольна. Ну вот как-то так. Еще раз хочу сказать. Девочки, если я вам что-то посылаю, это не значит, что вы мне чем-то обязаны или должны. Я буду рада, если вам это будет на пользу. Буду очень рада. И еще что хочу сказать, что, огромное спасибо, конечно. Огромное спасибо за все ваши гостинцы, за заботу, за хлопоты. Но это еще не все. Я хочу вам показать. Я сегодня купила вот такую декоративную крошку мраморную. Многие спрашивали, где ее можно купить. Обычно я ее покупаю в своем магазине. У нас она приходит 5-литровыми ведерками, и я беру, сколько мне нужно, отмеряю себе. Вот эту декоративную крошку я уже промыла, потому что она была пересыпана, я думаю, что это мел. Она была белее, а мне надо было, чтобы она была натуральнее. Вот видите, я ее хорошо промыла, рассыпала, просушила и сыпала назад в эту же баночку, в которой ее продавали. Это мраморная крошка от Хеку. Это декоративные камушки. Такие продаются во всех строительных магазинах, где есть садовые центры. У них есть декоративный отдел обычно. Там можно купить флористические материалы и можно купить вот это. Стоит это, я купила в Циммермане, магазин Циммерман, это Зондерпостен. Это магазин, который, очень дешевый. Стоит вот это в Циммермане 1,99 евро. В общем, 2 евро вот за такую баночку. Баночка довольно большая, в ней 750 грамм. О чем это или для чего это? В прошлом году я вам показывала, что я добавляю мраморную крошку, когда пикирую рассаду. В этот раз я не добавляла, потому что рассада очень маленькая еще. Я добавлю при второй пикировке. Обязательно. Добавляю я 1 щепотку под корни. Что дает мраморная крошка? Хочу сказать, что с прошлого года высаженная рассада с этой мраморной крошкой была. Я не видела ни одного камушка в земле. Ни единого. Как она растворилась и когда, я вам сказать этого не могу. Совет использовать мраморную крошку для рассады томатов я слышала на канале Ивана Русских Иван, да? Русских Иван. Про цветок. Это он посоветовал применять ее как
кальциевую подкормку. Он говорил о том, что мраморная крошка – это самая лучшая кальциевая подкормка для томатов, потому что растворяется очень медленно, и на весь период хватит ее, чтобы помидоры не болели вершины гнилью, например. Вот. Ну, мне понравилось, как я в прошлом году. Я ее и под чеснок сыпала. И потом на этом месте, где был чеснок, я высадила огурцы, когда выкопала чеснок. И скажу, что вот не вижу, хоть бы где-нибудь, хоть бы одна штучка вышла на поверхность. Видимо, она все-таки растворяется в земле. Удивительно, но факт. Вот. И меня много спрашивали, где я беру. Ну, вот теперь я могу сказать, что вот это хейку, где продается такая декоративная кружка, она бывает разного цвета. Я беру белую, без краски. Вот. И она такая беловато-сероватая, ну, мраморная. Мраморный цвет. Так, надо, чтобы сфокусировалось. Прятаться, что ли? Вот. Ну, вот. Вроде получше. Вот такая кружечка, которую я использую при посеве, посадке, пересадке, пикировке, лучше сказать пикировки томатов в горшки. Всю эту неделю занималась томатами, перцами, пикировала, сортировала, подбирала, нужно сказать, потому что уже троим, нет, раз, два, три, четыре моих, даже 5 моих клиентов на томаты забрали свою рассаду. Вот такую маленькую, крошечную. Но у каждого есть свое окно, и рассаду только для себя легче всегда вырастить, чем как я выращиваю, ну, не только для себя, конечно, рассаду. Вот. Кроме этого, я еще даю рассаду своим коллегам. Еще у меня есть такие друзья, которые покупают рассаду. Мне это не нравится, потому что моя рассада все равно лучше покупной. Ну, вот как-то так. И кроме этого, вот опять получилось у меня 28 сортов помидор. Некоторые из них уже были отсеяны, но по просьбе подписчиков, по просьбе моих родственников я их высеяла. Высеяла, вот теперь буду ломать голову, куда я их буду высаживать. Потому что высаживаю это я. Места у меня мало. Там клочок, там чуть-чуть, там. Вот как-то так. Ну, сегодня я вам показала, как я сею семена, помидор и перца точно так же. Я сегодня показала вам мраморную крошку. Я показала вам привет от моих подписчиков. Такие реальные приветы. Еще раз хочу попросить вас не беспокоиться. И вы мне ничем не обязаны. Абсолютно ничем не обязаны. Так что не пытайтесь рассчитаться со мной. Дайте сделать человеку доброе дело безвозмездно. Ну вот, как-то так. Немножко я замоталась. Еще работаю вовсю. Кроме этого, вот посадка, пересадка, уход за растениями. Приезжали внучата, даже ночевать не смогли остаться, потому что дети заболели. Пришлось их срочно отправлять назад домой. Дома, говорят, стены помогают на следующий день, все в порядке. Ну вот, что хочешь, то и думай. Ну вот как-то так, мои хорошие. Вот такой ролик у нас сегодня. Как я сказала, обо всем и ни о чем. Всем пока-пока. Ставьте лайки. Пишите ваши замечательные комментарии. Они делают мою жизнь намного интереснее. И еще задавайте вопросы. Если у вас есть вопрос, пожалуйста, я всегда отвечу. Что еще хочу сказать, что тот, кто недавно подписался, полистайте ролики на канале.
Ведь на канале почти 900 роликов, и они все о чем-то. Некоторые из них есть уникальные. Некоторые рецепты я уже повторяю по 2 раза, и мне это, мне это не нравится, что я повторяю рецепты. Но я вижу и чувствую, что вы не можете или не хотите посмотреть то, что уже было снято. Те блогеры, которые снимают каждый день, у них, конечно, день прошел и все прошло. А у меня каждый ролик чему-то посвящен, какой-то теме. Поэтому есть смысл погулять по каналу. Особенно тем, кто недавно подписался. Вы же ничего обо мне не знаете. А там все есть. Обо мне, о моей семье, о родителях. История моей жизни. История, как я познакомилась с моим мужем и вышла за него замуж. Все это есть на канале. И если вам это интересно, ищите. Там есть замечательные животные, замечательные птички, с которыми, жизнь, она сводит ежедневно с чем-нибудь интересным и замечательным. Растения, рецепты народной медицины. А сейчас, девчонки, в заключение хочу сказать, ходит грипп. Грипп с сильным кашлем. Вроде и человек выздоровел, а кашель не уходит никуда. Так было и у нас. Мы приехали с Канарских островов и тут же заболели. Но я как-то вылезла из этого быстро, а Виктор у меня кашлял и кашлял. Кашлял до такой степени, что он не давал мне спать. Он среди ночи начинает кашлять и будет меня, а я потом не могу уснуть. И я вспомнила рецепт, который я знала еще в Казахстане. А теперь, девочки, рецепт. Слушайте внимательно. Налейте себе чай, любой, какой вы любите, горячий чай. Возьмите настойку прополиса. В России и в Казахстане настойка прополиса продается в аптеке 10%. Когда мы жили в Казахстане, я ей пользовалась. В Германии настойка прополиса или прополис-тинктур в аптеке я не покупаю. Я покупаю напрямую у пчеловодов, у имкеров. Там, где есть, вот на всех базарах есть всегда какая-нибудь будка, которая торгует медом и продуктами пчеловодства. Подойдите туда, там обязательно будет настойка прополиса в маленьких бутылочках. В Германии ее делают 40%, она очень сильная. Вот эту настойку прополиса наберите в столовую ложку свой чай и капните туда 5 капель прополиса. И сразу это выпейте. Запивайте чаем, закусывая медом. Почему вообще по рецепту прополис нужно накапать в чай? Но если вы размешаете прополис, а прополис это смола, она сядет на стенки кружки, и никакой пользы от нее не будет. Вот. И выпив прополис, запив его горячим чаем с медом, утром вы почувствуете разницу. Я скажу, что мой муж перестал кашлять на следующий день. Но прополис он пил 2 дня подряд на ночь, перед сном. Также я когда-то лечила свою тетю, она приехала ко мне с Караганды, и у нее был сильный кашель. И я вечером налила ей чай с медом, прополисом, и мы избавились от кашля. Вот 2 случая, которые вот наглядно избавляют от кашля, я вам привела как пример. Будьте все здоровы, будьте счастливы, мои хорошие. Я вас всех люблю. Я уже не представляю жизнь без вас. Всем пока-пока и до новых волнующих встреч.